Никогда не брей эти места. Яйца. Одноразовые станки могут серьезно травмировать твою кожу. Они не срезают волосы за один проход. И тебе приходится проходить по одной и той же области снова и снова. Это приводит к раздражению и дискомфорту. Чтобы избежать этого, распарь то самое место под теплым душем. Брей только на гель или пену для бритья. Ну и самое главное, правильный станок. К примеру, этот оснащен 5 острыми лезвиями и увлажняющей полоской для комфортного скольжения. А также есть лезвие триммер, если кто-то хочет порисовать. Идеально подходящее для создания точных контуров. А в конце я успокаиваю кожу лосьоном после бритья. Заботься о своей коже и выбирай качественные инструменты.